Я знал 4 поэтов. Я их любил до дрожи губ, языка, гортани. Я задерживал вздох, едва только чуял где-то чистое их дыхание. Как я любил их, Боже, каждого из 4. Первый со взором Леля, в нимбе дождя и хмеля, готику сводов и шпилей видел в полете пчел, лебедя в зеве котельной, ангела в солнечной пыли, в браке зари и розы несколько букв прочел. Другой, как ворон, был черен, как уличный воздух волен, как кровью полон речью, нахохленный неуклюж, серебряный бил картечью с заброшенных колоколен, и френч его отражался в ртути бульварных луж. Третий был в шаге легок, в слоге против логик летуч, подледную музыку озвучивал наперед горлом, стройней свирели, мыслью пружинней рыбы, в прыжке за золотом ряби, в кровь разбивающий рот. Был нежен и щедр последний, как зелень после потопа. Он сам становился песней, когда по ночной реке пускал сиявший кораблик и в воду, входя ночную, выныривал из-за хлеба с жемчугом на языке. Оркестр незвучнее рояль, рояль незвучнее гитары, гитары не звонче птицы, поэта не лучше поэт. Из 4 любому мне сладко вернуть любовью то, что любил в начале, то, чего в слове нет.